Я практически с каждым ну, индивидуально разговаривал. Меня больше интересовало их состояние психологическое. А саму игру у нас не было времени разбирать. Но мы сделаем акцент, конечно, на некоторых моментах, которые, над которыми нужно работать. А все остальное мы эту игру уже положили. себе только в пам'ять. Питанням про відставку, ви так спокійно зреагували на нього. Там чоловік працює, і, мабуть, все забули, а ви все про якісь відставки. Тут, тут після кожної ігри тоді потрібно вибирати тренерів. І змії, вболівальники, буквально підносили його, знаєте, як, як зірку, побачили Челсі. Що, що з ним відбувається, чому? Так провалив буквально ці ігри. Можливо, ви знаєте. Но это вы считаете, что он провалил? Я считаю, что он прибавляет с каждым днем, с каждой игрой, и ему этот опыт, то, что я говорил раньше, 12 этих игр ему тоже это пойдет в копилочку, так что здесь я говорю, это в прессе все это мы-то видим каждый день, ребята и каждого футболиста мы знаем, так что здесь говорится, и ребята уже сами тоже понимают, что то, что говорят в СМИ. И после хороших игр, после плохих, они уже на это научились тоже меньше реагировать и, и, и реагировать более, ну, меньше эмоционально. Так что это для, для них тоже опыт и хороший опыт вот то, что происходит, особенно когда команда проигрывает. Кажется, вы не задоволены комплектацией склада. Хотели купить нападника из Румунии, захисника из Бельгии, за Остенде, насколько я знаю. Ну, нападающего даже после приобретения соли был вариант у нас не купить, а взять в аренду нападающего. Но здесь, да, может быть, мне надо было где-то и настоять на этом, потому что все равно входить в сезон сол и русин, все может быть. И оно вот как раз произошло, да, и тот же вербич вылетел, который мы, которого мы использовали. А вот по центральному защитнику, да, тоже ездили наши селекционеры, смотрели его, но в первую очередь сам футболист не захотел ехать в наш чемпионат. うわ